Ну а продолжение у нас программы выступления от Валерии Пискун. Пожалуйста. Песня! Валерия готовилась к этому номеру несколько лет, и вот дебют состоялся. Наконец-то! Оксана Доброе утро. Нагорная принесла нам губную гармошку. Это врач-отоларинголог, эксперт нашей программы. Зачем губная гармошка? Мы сегодня о здравствуйте. храпе же будем разговаривать. Причем тут этот инструмент? Расскажите. Да, доброе утро. Я прихватила гармошку как один из духовых инструментов, потому что считается, что самым эффективным способом профилактики храпа является как раз занятие на духовых инструментах. Есть специальная какая-то индийская дудочка, название я ее сейчас вам не скажу, можете погуглить, да, это прям вот самый лучший духовой инструмент для того, чтобы мы активизировали все наши мышцы, в том числе и нижних дыхательных путей, да, и диафрагма, чтобы у нас работала хорошо, и мышцы глотки. Почему? Да? Вы спросите, почему? Да, как это связано с храпом? Как это Почему? связано с храпом? Ну, вообще, храп — это звук. Да? Это звук, который возникает при прохождении воздуха через узкие пространства глотки. А глотка, как известно, это самый мышечный орган в нашем организме. Да? То есть это мышечный зажим такой? Это не зажим, это вообще на самом деле потеря эластичности мышц и чрезмерное расслабление. Это вот как раз один из факторов, причины того, что человек во сне, когда он спит, он расслаблен, да, он храпит. Да, спасибо, Оксана. Мы сейчас сделаем небольшой перерывчик. Лера еще подготовит одну композицию, и мы продолжим наш разговор. Найдено в сети. Another couple of snowmen, but none of them hold a candle to that. What? He's got some guns too. They built a buff snowman in shape. I thought snowman was supposed to be kind of round. Oh my gosh, not that guy. It almost looks like a person's in there. He's safe. Western Michigan won the opening toss and elected to defer. So they get the ball. And Zahir Abdus-Salam got table tap to start this third quarter. Wow. That is impressive. Nice job by that fan in the stands. Оксана Нагорная, врач-отоларинголог, у нас в студии. Мы продолжаем тему храпа. Да. Про глотку. Мы остановились про Так вот. глотку, о том, что она чрезмерно расслабляется. Вы как-то так сказали, нет? Я неправильно понял? Если храп в молодом возрасте, да, Так. то мы уже там даже не будем рассматривать те причины, которые к этому приводят. Их вообще больше 20. То есть это все причины связаны как раз с сужением этих пространств, и без того узких. Да, и это может быть и ожирение, это может быть и употребление алкоголя, снотворных препаратов. Да, это все приводит к тому, чтобы они прям, мышцы чрезмерно расслабляются. Но есть такой фактор, который у всех, это взросление, это старение. И по статистике после 30 лет 30% населения храпит. Ну, то есть, вот я не знаю, в студии, Да, возьмем за 100%, человек да? из нашей редакции сейчас. А да. за после эфиром- 60 60%. Ох. То есть это прям доказательство того, что мышцы, которые с возрастом теряют тонус, эластичность, да, они меньше сопротивляются воздуху, они становятся тоненькие, они как бы вибрируют в ответ на вот прохождение струи воздуха, дребезжат, и возникает этот звук. За кадром вы сказали о том, что вот те, кто играет на духовых, саксофонисты и другие трубачи, они даже с возрастом, у них не будет храпа. Да, они, то есть настолько мощная профилактика этого, когда они занимаются профессионально духовыми инструментами или вокалом, используют свои, то есть тренируют свои мышцы, действительно эти люди в принципе никогда этой проблемой не страдают, даже после 70. То есть делаем умозаключение, Поэтому что да. можно купить губную гармошку, тренироваться и профилактировать Но не храп. все так талантливы, как Лера, и у которых получается с первого раза. Ну вы И вот, просите, кстати, Лера, она даже вот нам расскажет сейчас. Вот вы немножко поиграли нам, а есть уже ощущение какого-то вот, что
поработали те мышцы, которые в обычной жизни вы даже их как-то не чувствовали. Я не знаю, какие мышцы там поработали, но я чувствую, что у меня там как будто бы прогрелось. Прогрелось, немножечко. да, Есть вот такое видите? ощущение, как будто бы вот что-то... А мы позанимались всего Случилось. 2-3 минутки. Да. Вот. Но для тех, кто не хочет заниматься духовыми инструментами, вообще есть комплекс очень эффективных упражнений. То есть прямо зарядка для наших мышц глотки. И логично, что после 30, в принципе, если мы не хотим к 40, к 50, 100% храпеть, мы можем уже заниматься профилактикой, делать комплекс гимнастики. Мы можем сейчас продемонстрировать Да, одно я из- вам расскажу. Самые эффективные упражнения. Нам с вами потребуется 10 минут перед сном. И начнем мы. Но начнем мы с разогрева нижней челюсти. То есть немножко ее подготовим. И для этого давайте выдвинем вперед. Подбородок, да? Максимально. Теперь в сторону. Назад. В другую сторону. Мгм. И теперь плавно по кругу, по часовой стрелке 10 движений. Теперь против часовой тоже 10 движений. Это у нас первое упражнение. Мгм. Это Немножечко точно связано с глоткой? Да. Конечно. И сразу вы чувствуете, у кого проблема височно-нижнечелюстного сустава. Мы здесь даже слышим какой-то хруст. И вот, кстати, спазмы снимаются хорошо, да, и у нас глотка во сне не будет задвигаться назад из-за этих вот спазмов. То есть мы и расслабили тем самым, и подготовили к дальнейшему Так, что гимнастике. еще? Следующее упражнение. Подготавливаем язык. Нам нужно его, я не буду показывать, вы можете. Что с языком нужно? Максимально вытащим вперед, нет, и вниз, и прямо тянем вниз. Давай, Вот. Руслан. Тянем, спрятали. И вот так мы делаем 3 подхода по 30 секунд. То есть в идеале удерживаем прямо внизу его, держим, спрятали, расслабили, опять держим. Да? Следующее упражнение, вот оно на самом деле самое эффективное. Да, почему мы с ним не начали? Потому что нам нужно было разогреть. Все, хорошо. Мы кончиком язычка идем по верхнему небу назад. И вот вы, когда двигаетесь, вы чувствуете, что сначала оно твердое, и вот оп, провалились, что-то мягкое. Вы начинаете языком упираться во что-то мягкое. Получается, это вы достигли мягкого неба. И Щекота теперь немножко как-то. мы вот это мягкое небо языком толкаем, отпускаем. Толкаем, отпускаем. То есть вот такое Хуёв воздействие. стал. Да. Конечно. И вот даже один раз вы сделали, вы чувствуете, что какие-то настолько неизвестные мышцы работают, о которых вы не подозревали. 10 раз мы так нажали, убрали 3 подхода. Супер. И Вот это делаем может это помочь? упражнение. Конечно, нет, И это это нужно может делать прям- обязательно, потому что неизбежно тонус и эластичность будут Вот и снижаться всё. с возрастом. Вот, хотела вам последнее показать упражнение. если Давайте в успеем. финале. Смотрите, еще шея, сама шея, она тоже участвует вот в каркасности, да, при дыхании. И поэтому мы можем поработать с так называемой тоненькая есть вот такая мышца, которая по всей шее идет, литизма называется, да, она с возрастом прям, знаете, такая немножко тонус теряет, это видно. Мы, напрягая шею, вот это- произносим звук и тянем прям, и тут даже такие вот, да, тяжи такие появляются, и отпустили. И вот так несколько раз. Да, Всё, и мы это проработали. напрягается Супер. мышца. Ну вот вы же уже почувствовали, что Да. вот прям Да, конечно, как-то напряжение прямо есть. кровь туда устремилась. И... Ой, ну все, дальше Спасибо программа большое. «Новое утро» будет еще лучше, потому что мы разогрелись, мышцы наши в тонусе. Спасибо за это Оксане Нагорной. Лере, давай последнюю ноту. Продолжаем программу.